Друзья, всем привет и добро пожаловать на канал Garnage Life. Меня зовут Игорь, и я увлекаюсь водородными разработками. И да, друзья, к сожалению, непонятно, что дальше будет с YouTube в России, поэтому, как вы поняли из заставки, теперь можно смотреть видео в ВК-видео. Ну и, в принципе, можно там найти группу, где непосредственно я и показываю как раз все свои работы. Если вдруг что, я есть во всех социальных сетях, Telegram, даже в Одноклассниках, Дзен, YouTube, Рутуб, ВК. В общем, меня легко найти по моему нику, Garnage, и, в принципе, подписаться. Если у вас есть какие-то предложения или замечания, моя почта garnage@mail.ru. Пишите, всегда на связи. Ну что ж, друзья, теперь самое интересное. Вы, наверное, обратили внимание по моим последним видео, что я разрабатываю водородный генератор, электролизер, который способен будет производить чистый водород и чистый кислород. Причем самое интересное, если посмотреть в эти отверстия, то они сквозные. И при этом, при всем, у нас все равно получается отдельно водород и отдельно кислород. А мембраны... Сами мембраны, которые позволяют нам разделять водород с кислородом, получилось сделать самостоятельно. То есть я их придумал, разработал. Вот мембрана, которая была в эксплуатации энное количество времени, она потемнела. Потемнела она за счет непосредственно электролита, который, в свою очередь, был в контакте с латунными переходниками. То есть здесь у нас с вами все пластиковое. В предыдущей работе была непосредственно латунь. И она подпортила немножко сам электролит, окрасив его, ну и непосредственно сами мембраны. А вот новая мембрана, вот так она выглядит, а вот так уже после эксплуатации. И если вы это видео не видели про чистый водород, посмотрите его. Но изначально была задача сделать установку, которая могла бы как можно дольше работать и при этом вырабатывать чистый водород. Для этого я взял и просто собрал несколько электролизеров, соединив их быстросъемами, для того, чтобы при желании можно было их быстренько менять и непосредственно заменять, если вдруг с одним из них что-то случится. И задача непосредственно была сделать порядком 200 литров в час. Это значит всего лишь 4 установки, которые сзади меня. Сейчас мы с вами замерим ее производительность, сможем проверить, сколько газа она вырабатывает, сколько потребляет она электричества, какое напряжение на каждом блоке, потому что непосредственно каждый электролизер запитывается своим блоком питания. Почему я так сделал? Да, все просто. Если бы это был один блок питания, провод в процессе эксплуатации бы нагревался. И это бы приводило к тому, что вся установка не могла бы работать долго. Задача была, как повторюсь уже, сделать так, чтобы как можно дольше можно было юзать это устройство и непосредственно производить чистый водород. То есть только опираясь на эту основную задачу, я и решил, что нужно электролизеры разнести, каждому дать отдельное питание, всего лишь по 120 Вт на каждый такой электролизер. Сейчас с вами мы замерим, как я уже говорил, и мы с вами включим установку, и она поработает полчаса, и произведем новый замер. Объясню почему. Потому что когда электролит нагревается в системе, я, по крайней мере, это заметил и не раз, то напряжение у нас увеличивается, а ток опускается. Токопотребление у нас опускается. И это, в свою очередь, показатели влияют на эффективность работы и нагрев непосредственно всей этой установки. Конечно, в будущем уже задача видоизменилась. То есть изначально, как я вам говорил, была речь о 200 литрах в час. А теперь нужно побольше, причем существенно. Но я думаю, в следующих видео расскажу. И буквально сегодня родилась классная идея, как можно обыграть эту систему. Я вам сейчас детально это все покажу и детально все вам объясню. И будем замерять.
Значит, друзья, для безопасности я постелил картоночку. Мелочь, а приятно. Что интересного? Есть два блока питания. Вот производитель, кстати. Не знаю, нужно вам это или нет. А вот непосредственно второй производитель. И блоки одинаковые. Напряжением 12 вольт и 10 ампер. Но один блок питания прямо напрямую работает с электролизером, а второй через шим, потому что иначе он уходит в защиту. И у нас получилось в совокупе блок без шима, с шимом, без шима и с шимом. Вы скажете, нахрен ты так сделал? Да все банально просто. Блоки были единственные, альтернативы им не было. Пришлось взять эти, и у нас получилась вот такая вот интересная комбинация. Что здесь у нас? Электролизеры. Они все последовательно подключены. И, значит, что мы имеем по факту? Здесь все в проводах, это некрасиво, но так это временное явление. Вот. Значит, они все подключены, в них происходит разделение, отделение водорода от кислорода. У водорода свой канал для выхода и свой канал для входа. И то же самое у кислорода. А здесь они у нас попадают в емкости. Вы, наверное, если давно на моем канале, то знаете, что я пользуюсь магистральными фильтрами. Они удобные, недорогие и, в принципе, ну, неплохо себя показывают. Понятное дело, что при большой концентрации щелочи это все дело пойдет на нет. То есть они быстренько придут в негодность, где-то потрескаются и выбрасывать. Ну вот, кстати, видите, тут заливал какой-то эпоксидкой и замазывал. То есть они еще живые. Вот здесь тоже видно. Так вот, я, значит, хотел оставить электролит максимально чистым. И вот даже здесь видно, что у кислорода чуть-чуть потемнел. Хотя никаких металлов во всей этой конструкции, металлов я имею в виду, не имея в расчете сталь нержавеющую, я говорю про металл, вообще какие-то контакты, которые могли бы ее окрасить. Их нет. Странно, что она чуть окрасилась. Но, с другой стороны, нам все равно, потому что электролит кислорода, он никак не контактирует с электролитом водорода. То есть у каждого свой электролит. И это, в свою очередь, позволяет нам просто забить. Ну и пусть он темнеет, может быть, потом его вылить, или пусть он так и остается. Он никакой роли нам не играет, потому что он, по сути, побочный продукт. У нас, значит, есть водородный канал, а он непосредственно чистенький. Ну вот, может, конечно, видно, что он чуть темненький, но это по большей части, наверное, просто отсвечивает от деревяшечки. То есть он такой вот. Вот, их сравнить можно. Видите, один потемнее, другой посветлее. И, друзья, давайте сейчас замерим. А в будущем, вот только сегодня ночью я понял, что вот это все, это просто деньги, потерянные деньги. Я вот эти вот 1/2 врезки использую давно. Объясню почему. В области безопасности очень удобные. Если произойдет какое-то воспламенение, какое-то возгорание, чтобы никто ничего не пострадал, ее просто выбивает, она пластиковая. И это все обезопасивает. Из-за того, что речь была о том, что нужно нам сделать установку, которая бы производила 200 литров, ну, это вполне классно, 4 таких штуки, и все, и она перекрывает все потребление, эти фитинги недорогие, легко меняются, все быстро соединяется, все, в общем, максимально мобильное, простое, с учетом этого лабиринта вообще ничего не греется, то есть здесь производится газ, он выходит, электролит чуть нагревается, и пока он гуляет по каналам, он просто отдает свое тепло, и вообще эта штука может работать довольно долго, и ничего с ней не случится. Но задача видоизменилась, надо увеличить производительность водорода, а это значит, что нам нужно отказываться от всего этого, от этого, и перебирать это все. Я попробую это оперативно сделать на днях, перебрать и произвести новый замер. И непосредственно нарастить до более больших размеров, что непосредственно мы и сделаем. Но пока, возвращаясь к началу этого ролика, мы с вами произведем замер. Посмотрим, сколько эти блоки, а они на самом деле хоть и выглядят 120-ваттными,
мы сейчас с вами увидим, производительность их относительно подпитки наших электролизеров будет совершенно другая. Ну и простите меня за этот бардак, это все рабочие моменты. В общем, давайте сейчас будем замерять. Друзья, взял для замеров клещи вот такие. Включаем в розеточку. И давайте посмотрим, сколько какой блок у нас выдает. Давайте посмотрим сначала напряжение. На первом блоке 11, можно сказать 12 вольт, но в принципе то, что и нужно. Давайте второй блок, он через шим. 3 вольта. Давайте попробуем поддать. Тут в принципе можно поддать. Сейчас посмотрим. Так. Он что-то вообще не хочет. Ой. 6 вольт. 4. А он что-то уходит в защиту, видать. Не хочет нормально. Да, вот он отключается. То есть, как я вам ранее говорил, у данного блока питания ему шим не нужен. Он прям напрямую работает, не уходит в защиту. Вот этот блок, ну, нехороший, уходит в защиту. Но даже с его, мы сейчас пока посмотрим, ну, вот есть там 5,8, 6 вольт. Взяли эту цифру, 12, 6. Давайте следующий посмотрим. Так, не пробраться. 12. То есть они работают вот в максимальном пределе своих возможностей по напряжению. И давайте еще посмотрим четвертый. Понятное дело, что их должно было быть 5, тем более я чуть позже это все дело переберу. Давайте посмотрим, сколько здесь. Ну, 12,8, даже больше. А это связано с чем? А это связано с тем, что хрен его знает, с чем это связано. Но блоки одинаковые, шимы одинаковые, но этот 12 выдает, а этот 6. Сейчас мы, может, попробуем еще раз. 7. А если больше, он уходит в защиту. Давайте еще чуть-чуть. 8,5. Похоже на правду. Здесь большие каналы, поэтому он не выдает постоянно. Он набирает какое-то энное количество и выплевывает его. Большие каналы для того, потому что рассчитан на большое количество газа и на большое пропускание электролита, чтобы быстрее охлаждать его, чтобы он не закипел. Кстати, вот он работает уже, ну, такой, сейчас я возьму, чем можем температурку замерить, но, уверяю, он приблизительно, вот, да, нет, наверное, даже как мое тело, 36 где-то. Ну да, наверное, как-то так, 36. Но блоки у нас не греются. Вот, то есть, в принципе, вся система способна работать энное количество времени. То есть ничего не греется, ничего не дымится. Все работает в таком вот лайт режиме, как изначально и планировалось. То есть максимально, аккуратно, деликатно, долго. Вот. Значит, давайте посмотрим, какие токи здесь у нас фигурируют. Как я вам ранее говорил, возможно, даже в других видео, электролизер, генератор водородный, он по мере своей эксплуатации увеличивает напряжение, и ток начинает проседать. То есть это вот спустя какой-то период времени, там полчаса, плюс-минус, и данная ситуация происходит. Так, давайте посмотрим, что у нас с первым блоком. Вот 6 ампер. Так, давайте попробуем здесь глянуть. Сейчас аккуратненько, блин, не подлезть вообще. Вообще 3. Блин, может где-то в другом месте получится? Не получится. Давайте перепроверим. 2,3. Ну да, что-то этот блок, вот эта часть, как-то не очень хочет нормально функционировать. Давайте чуть-чуть еще зададим ей. Посмотрим напряжение. Может, оно сейчас изменилось.
10 вольт. Давайте ток глянем. Я не знаю, вам видно? Нет. 2 ампера. Теперь давайте следующий. Так, это у нас ток нам нужен. Хотя по-хорошему нужно, наверное, знаете, такие есть умные розетки 12 вольт, которые сразу показывают, сколько эта вся штука сразу производит. То есть вставляется в обычную розетку, непосредственно вилка вставляется в нее, и она все это дело показывает. Сразу сколько на все это дело уходит. Это, наверное, правильнее. Но у меня такой штуки нет. Может быть, к следующему видео оно у меня будет. Это будет, ну, просто быстрее и логичнее, чем вот это вот бегать, каждый блок вымерять. Так, давайте посмотрим, что здесь у нас по току. Так, 2 ампера. То есть вообще практически... Давайте так. А так вообще показывает 8,4. Представляете? Странно. Ну, давайте. Еще раз. Ну, 1,6. Так, и непосредственно давайте посмотрим на последнем. Напряжение 13. Ток 2,9. Самое интересное, здесь практически нет щелочи. Здесь чуть меньше 1%. То есть, почему это сделано? Потому что большие токи, ну, токопропускание будет у электролита. Больше нужно будет тока. И блоки будут уходить в защиту. И непосредственно греться будет, провода будут греться. А сейчас все это холодное. Так, что, давайте, друзья, кстати, что-то, как-то на это, наоборот, может быть, поддадим щелочи чуть-чуть и посмотрим, что будет. Видите, вот, про что я вам и говорил. Видите, один электролит темнеет, кислород, а водород чистенький, беленький, вообще ничего с ним не происходит. Ну, где-то что-то он окисляет, видать. Где-то с чем-то контактирует. Ну, да бог с ним. Так, дальше давайте. Мы планируем замерить, сколько производит он. Ну, давайте, может быть, чуть добавим щелочь. Давайте увеличим здесь 1%. Давайте увеличим. Ну что, друзья, я залил щелочь 2,5%. И за кадром я попробую это включить. Значит, блок питания данный уже не мог начать функционировать. Пришлось поставить шим, чтобы он через шим начал работать. Значит, все, сейчас будем замерять, только теперь на 2,5% щелочи. Давайте включаем. Смотрим, что у нас. Данный мы сейчас возьмем. Давайте посмотрим, какое напряжение. Кстати, как я ранее уже вам говорил, изначально напряжение маленькое. Вот 4 вольта. Давайте посмотрим. Вообще 1,5. Так, сейчас. 3,3. Может получится, чтобы он в защиту не ушел. Все не дает. Так. Но это он пока так капризничает. Вот 3,1. Давайте здесь посмотрим. 3,5. 3,4. Но это пока. Давайте посмотрим, что по току. То есть, повторюсь, щелочь изменил. Кстати, смотрите, какая генерация пошла вообще. То есть, ток стал увеличиваться у нас. 16 ампер. Так, подлезть бы. Уже провода чуть нагреваются. 10 ампер. Но тут видите, как будет сейчас. Пока ток большой, напряжение маленькое. Но буквально минут через 15 все это изменится. Давайте здесь посмотрим. 14 вообще охренеть.
И тут у нас 13. То есть, сейчас, одну секундочку, воспользуюсь калькулятором. Давайте приблизительно возьмем числа. Приблизительно, ну, в среднем у нас пусть будет 13. И давайте на 4 вольта. И на 4 штуки. 200 ватт. Смотрите, при 200 ваттах какая генерация у нас происходит. То есть это приблизительно, сейчас цифра чуть изменится, но все равно показатель будет такой, наверное. Так, смотрите, какая генерация хорошая идет. Я думаю, здесь ну, точно больше литра в минуту. Мы сейчас все замерим. Вот просто хочется понаблюдать. В одном месте стало протекать, где тонко там рвется. Шимы пока чуть поднагрелись. Вот прям чувствуется от них тепло. Ну, вообще шимы рассчитаны до 20 ампер. У них заявлено. И напряжение до 60 вольт. Понятное дело, что это все вранье. И вряд ли они это все вынесут. Но проверим. Ну да, генерация неплохая. Представляете, 200 ватт всего. Кислород как идет. Водород как идет. Вообще пушка. Давайте уже все. Подождем 10 минут и будем замерять. И еще раз, через 10 минут после работы мы замерим напряжение и ток. Я пока подготовлю емкость для замера. И замерим, за какое время это все дело у нас наберется. Ну что, друзья, время пришло, будем замерять. Что интересного, значит, сейчас по-любому напряжение и ток будут совсем другими, но мы сейчас посмотрим, за сколько. Здесь уже видно вам, нет, наполненная бутылочка почти доверху, ну там какой небольшой зазор, но она 0,5. Включаем в розеточку и одновременно нажимаем старт. И посмотрим, за сколько она наполнит бутылочку 0,5. На старт, внимание, погнали. Так, понятно. Надо было, наверное, сначала проверить, что у нас здесь. Пошла генерация. Просто есть вероятность, здесь прокладка старенькая. Вот, пошла. Пошло наполнение. Я не знаю, видно вам или нет. 18 секунд. Так, а все блоки работают? Вроде все 4 работают. Так. О, смотрите. Видно вам, надеюсь? Так, я уже не вижу. Уровень. Ей же еще приходится проталкивать туда через воду. Так. Вижу. О, прям хорошо идет. Я не знаю, видно вам, нет? Сейчас я, блин, жалко. Не смогу вам показать, но вроде как уже вот... Конечно, время еще не то, но и производительность ее сейчас увидите какая. Так. Вот она, вот. Смотрите, уже почти до горлышка доходит. Минута 10. Как только первый пузырь отсюда повалится, значит, все, она наполнилась. Оп. Все, вышло. Стоп, видите. Ну, 1,5 минуты за 0,5. Но давайте сейчас посмотрим на ее производительность. Шим. Сейчас, секунду. Ой, не шим, а... Вы только цифры держите в голове. Смотрите. Кстати, что касается... Оно вроде... Шимы тепленькие, но не смертельно. Давайте посмотрим напряжение. Напряжение на первом блоке 3,9, 4 вольта. На втором блоке... Так, подлезть бы. Блин, невозможно. Сейчас. 4,3. Ну, скорее всего, он так везде, наверное, будет. Значит, 3,6. И... А это вообще почему-то не понял. 8. Вообще 7. 6. Почему-то странно. 6. 6,7.
7. Он без шим-контроллера, поэтому, наверное, такие цифры показывает. Вообще 11 теперь показывает. Помните, я вам говорю, что когда электролит чуть нагреется, напряжение вырастет. Вот смотрите, какая генерация сейчас сумасшедшая. Я надеюсь, вам видно. Значит, четвертый блок показывает аж 11,5 вольт. Давайте ток посмотрим. Так, первый блок 13,1. Второй блок 14,5. Третий блок 6. Четвертый блок вообще 2 ампера. Даже 1,7. Представляете? А вот сейчас увеличивается. Блин, это без шима он тоже скачет. 12, 10. Давайте еще раз последний посмотрим. 6 показывает. Ну, наверное, если он до 12, давайте возьмем среднее 6, чтобы проще было. Потому что сейчас он до 3, до 2 опять ушел. Либо, может быть, через шим. Давайте перезамерим все. Я тоже шим еще один поставлю, четвертый. И более-менее будет адекватный результат. Так, ну что, друзья. Попытка номер 2. На четвертый блок я поставил шим, чтобы более или менее аккуратнее число было, более точным. Значит, бутылочку опять наполнил. Видите, она там прям вот по маленький пузырик. Значит, включаем параллельно. Пока набирается газ, я вам буду озвучивать, сколько показывает напряжение и ток каждый из блоков питания. И самое забыл. Так, подожди. Надо же сбросить. И заново включаем. Старт, друзья. Видно вам, надеюсь. Так, и пока набирается, пока пошла генерация, давайте посмотрим, какие числа у нас есть. Так. Ой, прошу прощения. Давайте сначала напряжение. 4,4. 4, вот видно вам? Нет, надеюсь, что видно. Следующий блок у нас 4 и... Ну, тут он вообще как-то 4 и 2. Ну, поскакивает. Третий блок 3,5. Ой, подождите, у меня уже больше половины. Так, надо успеть. И 10, 11 вольт последний. Что касается тока. Первый блок у нас 12 ампер. Второй блок 14 и 3. 14. Все, что ли? Нет, еще. Третий 6. Я не вижу, газ выходит, еще там есть чуть-чуть. И четвертый 4 ампера. Все, выходит. Да, выходит. Так, минута 20. Ну, в принципе, как до этого. Так, ну и теперь пусть пока выходит. Давайте считать ватты. Хрен бы с ним. Нам надо прикинуть, сколько ватт в совокупе у нас ушло наполнить эту бутылочку 0,5 за минуту 20. Значит, сейчас 5 ампер. Блин, он скачет, видите, 6, 7. Ну, давайте возьмем 6 среднее. 6 ампер. И напряжение давайте померим. 12. 12 и... Ну, пусть 12,8. Ну, пусть будет 13. Чтобы проще было. Вот, значит... ...78 ватт. Второй блок. Сколько тут у нас вольт напряжения? Так, просто подлезть бы еще. 11
11,7. И давайте ток померяем. 11,7 на 2 ампера. Вообще ерунда какая-то. Может, чуть поддать можно. А он на максимум. Что получается? Всего лишь 22 ватта. Что-то с блоком питания не то. Блин, вроде все так более-менее работают. Может быть, с шимом что-то не то. Шимы недорогие брал. Может быть, он... Давайте еще раз ток померяем. 1,8, 1,7, 1,6. Да, наверное, что-то с ним случилось. Такая просадка по току. А давайте посмотрим, сколько с блока на него приходит. С него 1,5 ампера приходит. То есть, по сути, сейчас работали 3. А это 20 ватт вообще можно и в счет не брать. Так, третий у нас. Что-то какая-то ерунда. Три ампера. Что-то какая-то ерундистика. 2,4. А давайте напряжение посмотрим. Видите, у них напряжение выросло. Сейчас где там? Да, 11 вольт. 11 вольт. 11 вольт, но здесь вроде и ток нормальный. На 4-м блоке. Тоже 3 ампера. Видите? Как показатели. То есть 20 ватт. Сколько у нас здесь? 78. Здесь у нас с вами... Давайте на 3-м блоке посмотрим. Вообще 0 ампер. Он в защиту ушел, собака. Вот 6 ампер. И 3 вольта. Странно. Не, мы прикольно, мы за минуту 20 наполнили бутылку 0,5, но мы ее наполнили 100 с чем-то ватт, меньше 200 ватт. А должно было быть до хрена порядком. То есть, если у нас 4 блока по 120 ватт, почти полкиловатта. Смотрите, как генерирует все. Ну, давайте пусть оно чуть поработает, посмотрим и заново замерим. В 3-й раз, чтобы наверняка. Так, ну что, друзья. Попытка номер 3. Значит, сбрасываем таймер. И, кстати, вы, наверное, днем смотрите. Я снимаю это видео вот ночью. Сейчас час 51, то есть 2 часа ночи. Так, давайте, друзья, заново с вами замеряем. Сбрасываем. Вставляем в розеточку. Нажимаем старт. Так, блоки вроде все работает. Вот один почему-то. Или это мне кажется. Сейчас замерим. Так, вроде все работают. По-моему, один шим перегорел. Просто у него лампочка как-то тускло горит. Так, пока набирается, берем с вами измерительные клещи. И давайте посмотрим быстренько по току. Первый 13 ампер, второй 13, 14, 13 ампер. Третий блок 3 ампера. И 4-й блок вообще 1,7. Так, давайте быстренько посмотрим по напряжению. 12,5.
11,5. 3,7 третий блок. Ну, что-то, да, его третий блок как-то это. И 11,8 четвертый блок. В принципе, мы можем сейчас прикинуть, сколько ватт это все производит. Так. Да, получается, что 3 блока работают из 4. Один блок питания ушел в какую-то непонятную ситуацию. Кстати, уже, смотрите, половина только наполнилась. Может, где-то подспускает. Медленно наполняется. Ну да, прям вообще что-то встало. Две минуты, а он еще даже не наполнил. Может, я его там передавил как-то? Да нет, вроде. Мне кажется, шимом. Шимом пришло. Ну да, что-то он отказывается набирать. Так, сейчас посмотрим визуально. Хоп, туда. Этот у нас вот сюда. Да, 2,5 минуты. Что-то не то. По-моему, у нас с шимом хана пришла. Из-за того, что они... Сейчас мы попробуем, быстренько поменяем. У меня есть несколько других шимов, чуть получше. Может быть, с ним будет интересней. Но показатель странный. Смотрите, 3 минуты. Вот, на 3 минутах. 3,10. И вот он сейчас почему-то начал выплевывать. Нормально, нет? Вот, и усилилось все. Да, смотрите, я не знаю, видно вам? И генерация пошла. Может быть, ему надо было просто проработать какой-то период времени, чтобы выйти в режим. Мы уже его сейчас выключали, и вот видите, прям, ну вот стабильно сейчас пошла генерация. Так. Тут до конца. Тут. А тут. Видать, когда я выключаю его и емкость готовлю для замера, то ли электролит остывает, то ли, может быть, он не до конца протекает. На эту тему у меня там есть одна идея, как это все дело улучшить. Потому что у нас гармошка-то длинная, мы ее будем укорачивать. Я думаю, это будет эффективней. Потому что пока электролит дойдет до центральных блоков, они, кстати, они не до конца полные. Вот трубки здесь показывают. Сейчас я вам покажу. Вот видно, в половину наполнены. То есть он не проливает его до конца. Хотя вроде столб есть. Давайте, 4-я попыточка. И все уже, и будем закругляться. Давайте сейчас проверим. Шимы надо менять. Не надо было дешевые брать. Погнали. Старт. Вот видите, опять какая-то тишина. Вот вообще непонятно, блок работает. Вроде работает. Этот работает, этот работает. 4-й работает. Да. Пока таймер отсчитывает время, давайте посмотрим, сколько же каждый блок. Вот смотрите, кстати, как генерация-то идет. 20 секунд, и вот пошла. Что-то, ну, видать, с шимом какая-то ерундистика. Так, давайте напряжение померяем. 12,7. 12,7, и давайте ток посмотрим. 2,5. Так, 12,7 на 2,5. Вот. И опять остановился, смотрите. Ну, потихонечку идет. Давайте я поверну. Видите, потихонечку идет. Минута. «31 ватт всего первый блок. Ну, это показатель так себе. Второй блок. Так. Ток у нас 3 ампера.
Напряжение 11,55. То есть 33 ватт всего. Дальше. Третий блок. 4,5 вольта. И амперов у нас 1,7. 4,5 на 1,7. Ну вообще ерунда, меньше 10. Так, и третий блок. А третий блок вообще что-то молчит. Странно. Да, третий что-то... Представляете? Ничего по амперам не показывает. Видать, он перегорел от наших экспериментов. Так, сейчас. Нет, нет. 2 ампера. 2 ампера и вольт 12. 24 ватта. То есть у нас 100 ватт. И сколько мы произвели за 100 ватт? Вот, видите, вот пошел сейчас кислород. И вот он, водород пошел. 2,5 минуты. То есть меньше 100 ватт. Но это хреновый результат. Это печально. Может быть, не проливается. Надо снизу увеличить входные отверстия. Так. Все, вот пузыри пошли. Стоп. 2,55. 2,55, но это при вообще меньше 100 ватт. То есть так-то неплохо, конечно. Вот, но это не то. Не то, это хреново. Ну что, друзья, тогда на этом, я думаю, наше видео с вами закончится. Пишите ваши комментарии под видео. Давайте интересные советы. Ну или хейтите меня. Друзья мои, как вы поняли или поняли, по непонятным причинам ток у нас проседал существенно, и непонятно было, как такое может быть. Вроде все хорошо, блоки питания отлично работают, генерация газа идет, но в какой-то момент генерация прекращалась, как водорода, так и кислорода. За это время я пообщался с разными интересными людьми, с кем-то познакомился, очень интересные ребята, которые связаны с электрохимией. И я сейчас вам покажу, в чем же была причина. Изначально, как вы помните, я использовал быстросъемы для того, чтобы быстренько соединять и соединять наши электролизеры, наши водородные генераторы друг с другом. Штука вроде классная, пластиковая, значит, она никак не воздействует на электролит, значит, все хорошо и можно его использовать. Но, друзья, я просто решил разобрать электролизер и посмотреть, что же произошло. И тут я понял, сейчас я вам покажу. Сначала проведем небольшой тест. Вот они магниты, довольно мощные магниты, я их держу в бутылочке, потому что они настолько мощные, что при контакте с металлами, ну, просто разрушаются. Поэтому я их держу в бутылочке. И смотрите, друзья, видите, магнитится. Там стоит пружинка. И они не очень герметичные получаются, эти быстросъемы. То есть, если вы их где-то еще используете, с большой долей вероятности они будут подтекать. В моем случае, я один вот специально разломал, там стоит пружинка и электролит через данное отверстие. То есть, получается, что прилегание с прокладкой не максимально точное. И это, в свою очередь, заливало электролитом данные пружинки. И они, в свою очередь, взяли и испортили наши мембраны протонообменные. Видите, они просто все в ржавчине. То есть, значит, токопроводимость у них будет, ну, практически нулевая. И это как раз вот, в принципе, показали эксперименты, которые в этом видео вы видели. То есть, вот так вот отвратительно это все дело у нас запачкалось. В общем, вот оно решение. То есть, мембраны нормального водородного генератора и мембраны курильщика. Вот, придется сейчас быстренько все это сделать, новые мембраны, пересобрать, отказаться от быстросъемов. Но, в принципе,
Мне уже и самому, да и задача уже чуть-чуть поменялась. Теперь нужно сделать максимально выигрышный генератор по объему и площади. Я вам в следующих видео обязательно расскажу, для чего и так далее. В общем, друзья, если вам интересны водородные технологии, эксперименты с водородом, рекомендую подписаться, потому что я рассчитываю, дальше будет больше контента, более интересные задачи и более интересные решения. Ну и я уже близок к тому, чтобы начать собирать одну очень-очень-очень интересную, я думаю, она вас удивит, следующая моя работа. Как только я с этим закончу, сразу же приступлю. Поэтому рекомендую подписаться, ставьте лайк и смотрите в том числе и ВК-видео меня. Спасибо за просмотр. Пока-пока.